Збирати підписи в людей, які не мають часу тут стояти, а які виступають за інтеграцію. Тобто, пропозиція купити зошит та ручку, покласти і збирати підписи і давайте, хто хто за. Хто спроти є? Ні, проти почитала этого Чичикова, и такой там стоит, выдохнется. А я думаю, нет, пойду и не придет. Бандухе! Бандухе! Люба купила тетрадь по предложению одной из женщины, которая приходила, и она говорит, почему вы не собираете подписи, вот мне некогда стоять, я бы расписалась и пошла дальше по своим делам. Поэтому вот Люба купила со свои деньги тетрадь, ручку. И Давай давайте, давайте сформулируем, писать. как мы ну, вначале я за, я за что мы расписываемся. Просто за ассоциацию с ЕС. Я считаю, что нужно за принять максимально, ну, максимально, максимально, да, простую, да, да, максимально, простую. и подходящую для большинства. За, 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 за евроинтеграцию Украины. За, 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 по, за поддержку курса евроинтеграции да, 28 вы... ноября. Да, да, да. Да, Азаров, наш любимый, объявил, что в следующем а году, мы возможно, мы все подпишем. Да, да Спокойно. Да их не брехню, не надо слушать. 28 ноября. Пишите, же авторитет Азаров за евроинтеграцию. Каждый литамет за евроинтеграцию. Лукьянченко за его интеграцию. Что да, вы, да, что вы да, такого да, да, боятся? Да, Назовите да, хоть одного, кто против. Я кто против? Я нахуй велика, Послушайте да, их, да, они говорят. Если да, что, хорошо, ход не стоит. Я да. не слышу, что они против. Да, э, о, Вольга, Вольга, Существом дату нужно писать не каждому нет, или нет? Общую, наверху. <существующие> Давайте, может, а а да, и потихонечку да.